Питьевой воды в Севастополе уже почти нет, на это повлияли как природные факторы, ведь дождей на полуострове не было уже полгода, так и политические. Девять месяцев назад Украина перекрыла Северо-Крымский канал. По заявлению властей города в Чернореческом водохранилище, основном источнике водоснабжения Севастополя, воды осталось максимум на один месяц. 1 ноября губернатор Севастополя Сергей Миняйло подписал распоряжение о введении графика подачи воды в некоторые районы города. В своем обращении к горожанам власти города предупредили, что в дальнейшем отключение затронут весь Севастополь. После 7 миллионов кубометров начинается красная зона, и мы вводим почасовую подачу воды во всем городе. После этого мы сможем взять из водохранилища еще порядка 3 миллионов кубометров, которые нам нужно будет растянуть до марта. Ниже этого брать нельзя, водоем будет убит. Горожане новость об отключении воды воспринимают по-разному. Что это плохо, когда не хватает воды. Но думаю, что так, так, так стоять народ не будет, что-то будет делать. Ничего страшного. Все будет хорошо. Наши власти решат этот вопрос. Я уверена. Главное, что мы в России. Хватит у меня колодец. Это трагедия для нас будет. Об этом мы думаем. А -а -а. Волнуемся. Ждем дождя. Буду в море купаться. На сегодняшний день водоканал планирует закупать воду в Виленском водозаборе, который расположен в Крыму. Но по словам председателя общественного экологического совета Севастополя Маргариты Литвиненко, это только краткосрочные перспективы. И изменить должным образом сложившуюся ситуацию с водой это не поможет. Самый практический и конкретный выход все-таки сейчас пока вот, использует водоканал, он планирует закупать воду в Виленском водозаборе, но это тоже это краткосрочная перспектива, но не долгосрочная. Ситуация критическая и нужно реально честно смотреть на вещи и все-таки принимать тот выход, который нам не нравится может быть. Вот это дружить с соседними странами. К тому же проблемы с водой могут повлечь за собой и проблемы с отоплением, так как для подпитки системы отопления ежедневно требуется от 10 до 13 тысяч кубометров воды. На полуострове более 150 рек, но этой воды не хватает для обеспечения всего Крыма. Даже на подъезде к Чернореческому водохранилищу видно, что каналы, подающие воду, абсолютно пустые. Анастасия Остроушка, Севастополь.